взятки из карманов шепчут: подожди до утра. До утра на странный стук зовет дорогу. Может сердце, может стук в дверь. И когда я вернусь на пороге, я скажу одно лишь слово: и опять вокзал, и опять к поездам, и опять проводник выдаст белье и чай. И опять не уснув, и опять сквозь грохот колес мне послышится слово: прощай. Но странный стук зовет дорогу. Может сердце